В эфире Якутия-24. В студии работает Алексей Соколов. Здравствуйте. По факту разлива нефти в Ленском районе проходит проверка. С 1 апреля соцпенсии станут больше. Индексация коснется каждого четвертого россиянина. Штормовое предупреждение в Мирнинском районе. По прогнозам синоптиков, порывы ветра будут достигать 23 метров в секунду. Завершается экспедиция экстремалов из команды «Саха-След», отправившихся покорять хребет Удакан вблизи поселка Хани Нерюнгринского района. В Якутии могут появиться новые автобусные маршруты из Якутска до Нерюнгри с остановками в Нижнем Бестяке и Алдане. По информации интернет-пользователей, Министерством охраны региона организовали проверку. В сообщении шла речь о сливе нефтепродуктов в водный объект в Ленском районе. Инспекторы Комитета охраны природы нашли место загрязнения. Подробная информация будет известна после результатов анализа. Сегодня рано утром выехали на Талаканское месторождение для установления места фактов происшествия. На место будут отобраны пробы природной среды, которая будет направлена на Ленскую специализированную инспекцию государственного экологического контроля и анализа лаборатории. В результате этих анализов будет выявлено нарушение, были факты или нет. После этого только будем принимать какие-нибудь дополнительные меры. В Якутске ограбили комиссионный магазин. Двое мужчин в масках повалили сотрудников магазина на пол, после чего разбили витрины и похитили цифровую технику. Ущерб составил 65 тысяч рублей. В настоящий момент сотрудниками полиции проводятся оперативно-розыскные мероприятия. Как сообщил источник в правоохранительных органах, один из нападавших уже задержан. Ведутся поиски его соучастника. За руки взял меня, вниз опустил и сюда швырнул. Но я там уже не видела, да, что с ним. Его тут тоже положили там всем на пол, ну, как в фильмах. Я тут лежала, они начали витрины бить, говорили, ну не вставайте, там вы останетесь живы. Спрашивали там, ты нож взял с собой или нет, ну как оружием угрожали, да, немного. Огнестрельных и холодных оружий они не показывали. Просто словами говорили, что оно у них есть. Ну если будете шевелиться, то мы там, то что они там порежут, не порежут, лежите ровно и вы останетесь живы. В уголовном деле о пожаре в торговом центре «Зимняя вишня» в Кемеровской области появилась первая фигурантка – сотрудник государственных органов. Следователи задержали главу инспекции государственного строительного надзора Кемеровской области Танзилию Комкову. Ее подозревают в злоупотреблении должностными полномочиями. Комкова, как предполагает следствие, позволила самовольно возвести торговый центр в здании кондитерской фабрики. Следствие намерено ходатайствовать об ее аресте. А вообще в деле о пожаре в Кемерове уже задержаны 7 человек. Тем временем в торговых центрах Якутска проходят внеплановые проверки. Специалисты контролирующих органов столичной прокуратуры, МЧС и Росгвардии проверили рынки «Белое озеро» и «Лера», торговые центры «Оригинал», «Оптимист» и «Мега». Инспекторы в каждом центре посмотрели пути выхода. Пожарные сигнализации, цветовые указатели, пожарные краны, огнетушители и выявили как минимум по 10 нарушений. В настоящее время утвержден список объектов, которые будут подлежать проверке на территории города Якутска. В этот список входят 58 объектов. В настоящее время проведена проверка в порядка 5 организациях. По результатам проверки если будут выявлены какие-то нарушения требований законодательства пожарной безопасности, прокуратурой города будут приняты соответствующие меры прокурорского реагирования. Внеплановая проверка развлекательного центра прошла и в Алдане. По пожарной тревоге эвакуация людей прошла нормально, однако не обошлось без замечаний по организации систем пожарной безопасности. В полдень в развлекательно-торговом центре города Алдана «Чудо-парк» прозвучала сирена и система оповещения об эвакуации. Так началась внеплановая проверка в данном учреждении на предмет соблюдения всех норм пожарной безопасности. Главной целью пожарных было проверить, как будет действовать персонал. Сегодня совместно с сотрудниками МЧС и Росгвардии провели проверку торгово-развлекательного центра «Чудо-парк», где непосредственно находится
много людей, так сказать, объект с массовым пребыванием, имеется кинотеатр, поэтому начали проверку именно с этого объекта. В данный час людей в здании было немного, хотя в центре есть кинотеатр, детские развлекательные автоматы, кафе, магазины и в выходные дни яблоку негде упасть. Люди покидали здание неспешно, хотя администрация учреждения подгоняла их на выход. Пожарный расчет прибыл не сразу, так как персонал не оповестил службу 01 о пожаре. Если говорить по типовым замечаниям, то это загромождение путей эвакуации имело место быть, неосвещенность путей эвакуации. Есть и вопросы технические по разработке системы оповещения. Ранее администрация торгово-развлекательного центра со стороны пожарных выдавались рекомендации. Оказалось, что выполнены они не все, поэтому на этот раз руководство центра получило ряд предписаний. Замечания есть, мы будем над ними работать и будем пытаться их устранить, чтобы в будущем у нас замечаний не было и пожарные учения наши проходили без запинок. Внеплановым проверкам подвергаются все учреждения с массовым пребыванием людей. Оценивается оснащение средствами пожаротушения, действия персонала. Однако и населению необходимо серьезно относиться к подобным ситуациям и знать, как действовать в них. Руслан Павлов, Сергей Шипачев, Алдан. В ближайшие сутки в Мирнинском и Оленёкском районах ожидается усиление ветра. По прогнозам синоптиков, его порывы будут достигать до 23 метров в секунду. Неутешительный прогноз и для Вилюйской группы, Ленского, Алекминского и Кобяйского районов, где также ожидается метель. Ну а в Якутске устраняет последствия ночной метели, которая охватила столицу прошлой ночью. Шквалистый ветер, снег, минимальная видимость. А сегодня днем порывы ветра достигали 18 метров в секунду. Не обошлось и без последствий. В некоторых частях города отключили электричество, дороги и тротуары замело снегом. Тему продолжит Саргалан Захарова. На одну ночь горожане ощутили себя жителями Крайнего Севера. Шквальный ветер до 18 метров в секунду, снегопад и минимальная видимость. Социальные сети заполонили фотографии и видео с непривычным для жителей центральной части Якутии явлением. Для одних это был повод для беспокойства, другие радовались метели, как дети. Но то, что в такой ветер появляется реальная угроза имуществу и здоровью жителей, мы убедились еще 3 года назад. Тогда посреди дня на якутские пригороды обрушился шторм с порывами до 20 метров в секунду. Чудом никто серьезно не пострадал, но ущерб городу был нанесен значительный. В первую очередь полетели рекламные баннеры. На одной из строек выбило балконное остекление. Дошло дело и до крыш. Ветер с треском срывал их зданий. Горьким опытом научены. На этот раз к метели готовы. Итог: масштабы бедствия значительно меньше. Зафиксирована поломка 2 конструкций. Это в микрорайоне Табага и здесь в центре города. Тут хочу отметить, что это конструкции предприятий малого и среднего бизнеса. Если тогда проблемы доставил только ветер, в этом году к нему прибавился снег. В 3 часа ночи дорожникам пришлось усилить дежурную бригаду и, несмотря на продолжающуюся метель, начать работы по уборке снега. Дополнительно в 3 часа ночи выехали еще плюс 4 грейдера, плюс еще 4 трактора, 10 подметания за грейдерами и 2 подсыпка. Вот такой 8-кубовый КАМАЗ в среднем в день делает по 10 рейсов в сторону полигона. А значит, с городских улиц и тротуаров он увозит порядка 80 и даже больше кубов снега. Всего по городу, пригородам работает порядка 90 единиц техники в круглосуточном режиме. Можно только представить, сколько в общем снега уже успели убрать и сколько еще предстоит. Но синоптики успокаивают. Погода в столице станет лучше. Скорость ветра упадет до 10 метров в секунду. Осадков не предвидится. Саргалана Захарова, Илья Сыромятников, Якутск. В Мирном долгострой взят под личный контроль Егора Борисова. Речь идет о доме по улице Ленинградская. Дольщики компании «Строймонтаж-2002» обратились к руководителю региона с проблемой во время хозяйственного актива компании «Алроса». Именно работники алмазодобывающей компании выкупили здесь большинство квартир. В 2015-м была запущена социальная программа по возврату ипотечных кредитов. Проценты возмещают, а квартир нет. Строительство дома затянулось на 3 года. Недавно я был в командировке на приеме у главы республики и тоже поднял этот вопрос. Он уверил, что он тоже поможет в окончании строительства этого дома. Я думаю, что те проблемы, которые сейчас возникли у этого подрядчика, он думает, найдет возможности, у него есть возможности и достроит дом. И я думаю, что в 3-м квартале этого года наши жители с радостью войдут и с новосельем в этот дом.
Глава города считает, что компания не подведет. Кроме этого, долгострою «Строймонтаж-2002» в Мирном есть еще 2 объекта. В сентябре они должны сдать детский реабилитационный центр и жилой дом для бюджетников по линии районной администрации. 3-я школа в Покровске будет введена в эксплуатацию в этом году. В райцентре Хангаласского района состоялось выездное совещание общественного совета компании «РИК Плюс». Каменное здание 3-й школы на 350 мест строят за счет республиканского бюджета и компании «РИК Плюс». Регион выделил порядка 100 миллионов рублей, инвестиционная компания более 177 миллионов. Генподрядчик «Якутцемент» завершит строительство в этом году. Школа примет учеников с нового учебного года. По нашей линии, по РИК Плюсу, строится 20 объектов образования, 18 из них уже введены в эксплуатацию, 2 объекта мы введем в этом и следующем году. 3-я школа – это один из наших самых крупных объектов. Финансирование мы осуществляем по установленному графику, поэтому в Покровске одна из проблем в виде аварийной школы номер 3. В этом году, надеюсь, осенью мы введем в эксплуатацию новую школу на 350 мест, тем самым решим один из основных больных вопросов нашего Хангаласского вуза. Роман Мандзяк указом главы Якутии освобожден от должности руководителя Департамента информационной политики администрации главы и правительства республики с формулировкой «в связи с переходом на другую работу». И кадровым указом главы Якутии Станислав Платонов назначен руководителем Департамента по информационной политике администрации главы и правительства республики в статусе пресс-секретаря главы региона. Ранее Платонов занимал должность помощника руководителя. Станислав Платонов родился в 1980 году в селе Качекац Орджоникидзевского района. В 2003 году окончил Якутский госуниверситет по специальности русский язык и литература. С 2003 по 2015 работал в пресс-службе Министерства внутренних дел по республике. В 2015 году был назначен советником, а позже помощником главы Якутии. Более 100 человек подали заявление на участие в внутрипартийном праймериз «Единой России» для последующего выдвижения от партии кандидатов в народные депутаты Якутии. Предварительное голосование состоится 15 апреля. 9 сентября якутяне выберут депутатов Госсобрания Республики и Якутской городской думы. На сегодняшний день свои кандидатуры для участия в предварительном голосовании партии «Единая Россия» выдвинули 65 человек, претендующих на статус кандидата на выборах депутатов Якутской городской думы и 37 Государственного собрания Илтумен. Регистрация участников завершится 1 апреля. Затем им предстоят политические дебаты, которые пройдут с 3 по 13 апреля в столице республики. В апреле на 2,9% проиндексируют социальные пенсии. Повышение коснется 39 миллионов россиян. А в Якутии повышенную пенсию получат порядка 30 тысяч человек. В стране социальные пенсии в среднем вырастут на 250 рублей, а в нашем регионе эта сумма составит 350 рублей. Стоит отметить, что индексация социальных пенсий коснется также категории граждан, как инвалиды детства, участников Великой Отечественной войны, граждан, получающих соцпенсии по потере кормильца, а также детей-инвалидов и круглых сирот. Повышение коснутся такой категории лиц, как участники Великой Отечественной войны, дети-инвалиды, инвалиды с детства, круглые сироты. Да? Увеличение по нашей республике будет в размере более 300 рублей. Повышение будет зависеть от категории получателей и от места проживания. Ребенок-инвалид в городе Якутске, где районный коэффициент установлен 1,4, получит прибавку к пенсии 490 рублей. Например, в Нижнеколымске, где районный коэффициент установлен 2, прибавка у него составит 700 рублей. Ну а сейчас небольшой блок рекламы и смотрите далее. Завершается экспедиция экстремалов из команды «Саха-след», отправившихся покорять хребет Судакан вблизи поселка Хани Ниренгринского района. В Якутии могут появиться новые автобусные маршруты из Якутска до Нерингри с остановками в Нижнем Бестяхе и Алдане. Команды городов готовятся к чемпионату Якутии по хоккею с шайбой. Правда, приедут не все. В Алдане и Ленске проблемы с командой. В эфире «Якутия-24», и мы продолжаем наш выпуск.
2 миллиарда рублей зарезервировали в бюджете страны на субсидии по приобретению оборудования для перерабатывающей и пищевой промышленности. В России заработала программа льготных кредитов по ставке 5% годовых на приобретение сельскохозяйственной, строительно-дорожной и коммунальной техники. На субсидии бюджет зарезервировал срок кредита до 5 лет. Главное условие – техника или оборудование должны быть новыми и выпущенными в обращении на территории России не ранее года, предшествовавшей году ее продажи. Планируется реализовать 4000 единиц техники, сообщил замглавы Минпромторга Александр Морозов. Более 100 молодых экономистов и управленцев из районов и города Якутска принимают участие в разработке стратегии социально-экономического развития муниципальных образований. В столице республики проходит 4-й молодежный экономический форум. В рамках форума проходит деловая игра «Якутия. Территория развития». Команды разрабатывают проекты и стратегии развития своих районов. В этом им помогают специалисты профильных ведомств. По словам организаторов, именно молодые управленцы могут заложить основы развития умной цифровой экономики. Форум проходит под девизом «Драйверы, меняющие реальность». Молодежь должна понять о том, что она тоже ответственна за наше будущее и, соответственно, не отсиживаться где-то там, а активно принимать участие в решении тех или иных проблем. Все мы знаем то, что все-таки молодежь – двигатель прогресса, и я так думаю, мы можем предложить незашоренный взгляд для развития нашей республики. Ну а участники 10-й республиканской деловой игры «Министр» разместились на базе Малой академии наук Якутии в селе Чапаево Хангаласского района. В этом году произошли изменения. Участие принимают наиболее яркие представители районов республики, победители зональных этапов игр. Ранее участие принимали 7 команд по 16 человек. В этом году будет 8 команд по 14. Всего в игре принимают участие 112 молодых людей. Порядка 187 человек, кто принимал участие в игре «Министр», они в итоге получили кадровое назначение. Да? То есть это порядка из 900 участников за эти 10 лет. Есть востребованность со стороны власти, да, в понимании нахождения энергичных, перспективных молодых людей. И, соответственно, этим в том числе подогревается интерес у молодежи принять участие и проявить себя. Наша инициатива была признана лучшей практикой в молодежной кадровой политике. Это, скажем так, независимая оценка на федеральном уровне. Наши дети должны быть конкурентоспособными не только в спорте, но и в интеллектуальных соревнованиях. Об этом на встрече с участниками предстоящих международных интеллектуальных игр в Якутске и членами Малой академии наук сказал руководитель региона Егор Борисов. Он отметил, что Якутия получила хороший опыт в проведении масштабных мероприятий, в частности спортивных игр «Дети Азии». Напомню, что с сегодняшнего дня до начала международных интеллектуальных игр остается ровно 100 дней. Предварительно ожидается участие более 1500 детей из 20 стран. Игры будут проходить по самым разным направлениям, таким как Олимпиада по точным наукам, конкурсы научно-исследовательских работ, 3D-моделирования, робототехники, командного программирования, а также одна из самых востребованных площадок – научно-исследовательская школа. Когда уже начали готовиться, то мы сегодня уже пришли к финальному такому завершающему этапу подготовки наших международных интеллектуальных игр. И думаю, что интерес мы вызвали очень большой. Я хотел бы поучаствовать в международной исследовательской школе и ожидаю, что это будет очень грандиозное событие в нашей республике, и мы укрепим авторитет на международной арене. На международной школе мы должны разработать проекты совместно с нашими иностранными коллегами. В Якутии могут появиться новые автобусные маршруты из Якутска до Нерингри с остановками в Нижнем Бестяхе и Алдане, а также по новому направлению Якутск-Бердыгестях. Состояние дорог позволит это сделать со следующего года. Межведомственная комиссия разрабатывает развитие сферы услуг по перевозке пассажиров с соблюдением норм безопасности. Особое беспокойство вызывают нелегальные перевозки пассажиров и участившиеся аварии на междугородних направлениях. А введение новых маршрутов позволит улучшить ситуацию. Необходимо принятие республиканского закона об автомобильных перевозках автомобильным транспортом пассажиров и багажа, после чего уже открытие регулярных автобусных маршрутов
Предполагается маршруты ходить в 3 раза в неделю. После принятия республиканского закона уже будет проводиться конкурс Министерством транспорта, по итогам которого определится победитель конкурса, который и будет осуществлять перевозки пассажиров. Горожане теперь могут сообщать о нарушениях с помощью гаджета. Госавтоинспекция просит фиксировать нарушения водителей и отправлять на сайт «Наша Якутия». Тему продолжит Дмитрий Тымыров. Выявить нарушителя дорожного движения. Теперь это могут сделать не только сотрудники ГИБДД. Любой житель республики, столкнувшийся с нарушением на дороге, может просто достать телефон или другой гаджет и зафиксировать увиденное на камеру. Далее отправить фотографии или видео на портал «Наша Якутия». Обязательно нужно указать местоположение, дату нарушения, чтобы на фотографии хорошо, отчетливо виднелись государственные регистрационные знаки транспортного средства. Кроме того, если есть какие-то дорожные знаки, надо его тоже обязательно сфотографировать, чтобы уже конкретно было видно нарушение правил дорожного движения. Вся полученная информация обрабатывается в течение 10 дней. После этого тех водителей, кто действительно пренебрег правилами дорожного движения, будут ждать так называемые письма счастья от Госавтоинспекции. Фиксировать можно абсолютно любые нарушения. Жители и гости республики могут фиксировать нарушения ПДД на свои телефоны или другие видеогаджеты, и фиксировать такие нарушения, как поворот налево под запрещающий знак, проезд на красный сигнал светофора, парковку на тротуаре, езду по тротуару, выезд на стоп-линию, непредоставление преимущества пешеходу, парковку на зеленой зоне и другие нарушения правил дорожного движения. Управление ГИБДД республики просит водителей всех транспортных средств быть крайне осторожными и соблюдать правила дорожного движения. А население призывает не оставаться в стороне и помогать дорожным полицейским. В ГИБДД уверены, чем чаще водители будут наказывать рублем за реальные нарушения, тем реже они будут их совершать. Дмитрий Тымыров, Владимир Павлов, Якутск. Хани на дальних рубежах. Завершается экспедиция экстремалов из команды «Саха-след», отправившихся покорять хребет Фудакан вблизи поселка Хани Нерюнгринского района. Нерюнгринцы поехали осваивать новые территории Южной Якутии для туризма в стиле фрифрайд, любители горнолыжного и снегоходного отдыха. Команда покинула город 20 марта. Им предстояло проехать 700 километров автомобильным перегоном и еще 500 по Зимне-Кубам. Экстремалы пережили в горах и непогоды, и все же покорили первую вершину. Фудакан, Становой, Гадар. Мы на границе 3 хребтов и 3 республик, вернее краев. Якутия, Забайкальский край, Амурская область. Наша первая вершина. 5 апреля мини-футбольный клуб «Алмаз Алроса» проведет первый домашний матч в этом году в Мирном. Болельщиков ждет якутское дерби. В столицу Алмазного края приедет команда из столицы Якутии «Заря». Сейчас алмазовцы уже начали усиленную подготовку к предстоящей игре. Подробности в следующем материале. Поклонники мини-футбола в предвкушении зрелищного матча домашней игры мирнинского клуба «Алмаз Алроса». В последний раз футболисты играли в столице Алмазного края еще в октябре прошлого года. К сожалению фанатов, единственную домашнюю игру за сезон алмазовцы проиграли сборной «Газпром-Югра». Домашней игры ждем, во-первых, чтобы очень много болельщиков пришли нас поддержать, потому что мы один раз в этом году приезжали и приехали не очень удачно. Поэтому хотелось бы, наверное, извиниться и отмазаться перед ними. И показать, что команда сейчас в неплохой форме. И сыграть для них. В Мирный алмазовцы прилетели 27 марта. Сейчас подготовка к домашнему матчу идет полным ходом. 5 апреля футболисты выйдут на паркет, чтобы встретиться со своим давним соперником Якутской «Зарей». Мы сейчас, так сказать, на ходу. Показываем хороший результат, хорошая игра, в принципе. Поэтому я думаю, что проблем не будет. У нас с «Зарей» мы должны выигрывать, оставаться на первом месте. Сегодня «Алмаз Алроса» уверенно одерживает первую строчку турнирной таблицы первенства России. Всего футболисты провели 20 матчей, 18 из которых одержали победу. Ребята все стараются, все хотят выиграть именно первые места, потому что это
как бы для самих нас это какой-то статус, это какая-то, не знаю, может быть, у кого-то даже мечта такая, чтобы выиграть. И все стараются и будут биться до конца. До плей-офф игрокам осталось провести 3 матча. Якутское дерби, игра с «Зарей», пройдет 5 апреля в 19 часов во Дворце спорта Кимберлит. Анна Винокурова, Артур Голиков, телеканал «Алмазный край». Но с 4 по 8 апреля в Якутске пройдет чемпионат Якутии по хоккею с шайбой. Сильнейшие сборные приедут в столицу. Как правило, это команды из крупных городов. Однако, как сообщили организаторы турнира, алданские и ленские хоккеисты впервые за долгое время не смогут приехать на соревнования. У ленчан не нашлось источника финансирования, у алданцев некому играть. Тем не менее, турнир состоится. О том, как готовится сборная Нерюнгринского района, рассказывает Тамара Игнатьева. Перед тренировкой самое главное – это настроение. Если нет настроения, надо домой идти. В хоккее без определенной доли таланта не обойтись, но тренировки – это первостепенное. Тем более, что только на тренировке можно элегантно, как Датсюк, уходить от имитаторов защитника и мощно, как Овечкин, расстреливать пустые ворота. Все начинается с разминки. Нет разминки – нет спортсмена. Опять же, только тренер знает, как правильно, в том числе и как правильно разминаться. У полководца сборной по хоккею Сергея Суворова те же принципы, как и у легендарного однофамильца. Всякий воин должен понимать свой маневр. Посмотреть, где узкие места есть, прикинуть, кто где будет играть и по порядку по какому, потому что это тоже влияет сильно выход на площадку той или иной пятерки, да, против определенного соперника. Посмотреть функционал на сегодня игроков, как кто готов. В сборную района были отобраны лучшие игроки из 4 местных команд, возраст которых от 15 до 32 лет. Но самое главное здесь – все они воспитанники местного хоккея. Иван Регуш на льду с 3 лет. В данное время выпускник Нерюнгринской школы хоккея тренирует в Москве юных вратарей. Специально для игры на республиканском чемпионате он приехал поддержать свой район. Иван говорит, что для вратаря главное уметь быстро реагировать и подолгу держать свои мышцы в напряжении. Именно поэтому голкиперы в хоккее тренируются не так, как остальные игроки. В зале в основном работают на реакцию, там, с мячиками, лесенки, а на льду уже отрабатывается там, диагонали, к примеру, тактические упражнения, реакция, все, движение в воротах, как бы ловкость шайбы. Все вырабатывается. Реактивный нападающий сборной Артем Вышеславцев, в этом году получивший диплом горного инженера, льду посвятил 20 лет. Прошлым летом ему довелось сыграть за сборную Маккаби в Иерусалиме весьма успешно, уступив лишь канадцам и американцам. Перед большой игрой у хоккеиста особых примет нет. Борода, потому что просто имидж такой. Настраиваюсь перед игрой, элементарно музыку послушать, там, с парнями пообщаемся, там, какой-то план накидаем на игру, какие-то там действия в определенных моментах. И так ничего. Результаты подобных тренировок сборной Нерюнгри по хоккею не заставляют себя ждать. Хоть бронза в прошлогодних республиканских соревнованиях и печалит нерюнгринцев, команда, тем не менее, отстояла честь своего района и вошла в 3 лучших. А уж нынче в отличной физической форме хоккеистов сомневаться не приходится. Тамара Игнатьева, Аял Амосов, Нерюнгри. Якутия-24 следит за развитием событий. Оставайтесь с нами на нашем телеканале. Удачи вам!